ребята и девчата! С вами Зоркий Сокол, меня зовут Давид. А это самая великая страна в мире, Соединенные Штаты Америки. Сюда стремится весь мир, а те, кто сюда попадает, живут и радуются. И каждый день за это благодарят Бога. God bless America. С ковидом уже все достало. Зашкаливает. Везде и повсюду. Хотя уже Путин раз 5 заявил, что Россия победила ковид. Он до этого на Сирию побеждал несколько раз. Но в Сирии, как мы видим, до победы далеко, а возможно грядет поражение Путина. По ковиду тоже много раз Путин заявлял, что Россия одержала победу и самую лучшую вакцину создала. И самое главное не это, а то, что целые туры иностранцы устраивают, чтобы приехать в Россию, сделать вакцину «Спутник Ви», а потом вернуться. Приезжают граждане европейских стран, делают здесь у нас прививку спутником, а там справку покупают, что они привиты Pfizer. Ну, потому что, да, ну, серьезно, это причем врачи говорят из европейских стран. Вот. Но считают, что все-таки спутник более надежный, ну, и более безопасный. Приезжают граждане европейских стран, делают здесь у нас прививку спутником, а там справку покупают, что они привиты Pfizer. Ну, потому что, да, ну, серьезно, это причем врачи говорят из европейских стран. Вот. Но считают, что все-таки спутник более надежный, ну, и более безопасный. А потом вернуться и купить справку о том, что они сделали Pfizer или Moderna, или Johnson & Johnson, чтобы эта вакцина была легальна, их пускали там в рестораны или куда-то летать. Но едут люди делать вакцину в Россию, «Спутник Ви», потом приезжают, покупают липовые справки о том, что сделали американскую вакцину, и живут и радуются. Вот это да! Никогда об этом не слышал. Мне еще ни один американец не сказал, что полетел в Россию, сделал «Спутник Ви». Кто-то из вас слышал? Напишите. Хочется посмотреть на этого американца. Естественно, это, как всегда, ложь путинская. Как всегда он солгал, он всегда врет. Он же правду никогда не говорит, он не знает, что такое правда. У него всегда пустопорожняя речь. Какую бы речь он ни говорил, это пустопорожняя речь. Потому что за этой речью никаких дел нету. Ни в области экономики, ни в социальной политике и вообще во внешней политике. От его речи толку нет. Он может говорить, он может наобещать, а выполнять это очень сложно. Это не просто так. Сказать просто, очень просто сказать. А выполнить это уже невозможно. Но по ковиду ситуация такая, не очень хорошая по России. Только официально Россия занимает 3-е место по смертности в мире после Болгарии. Болгария на 1-м месте. А неофициально, думаю, на 1-м месте Россия. Смертность на 100 человек в России превышает 100 тысяч. В России превышает все страны мира. Ну, за вчера у нас такие данные. Вернее, за сегодня это. В Америке еще не полные данные, потому что в Америке еще день. Вот Россия 39 008 и 1178 погибших. Ну, давайте посмотрим за вчера. За вчера Америка 48 839 и 550 погибших. Россия 40 402 и 1155. Здесь по числу погибших Россия, естественно, лидирует. Учитывайте, что в Америке население раза в 4 больше.
Да-да, в 4. В Америке с нелегалами около 400 миллионов живет. В России, я думаю, где-то 100 миллионов, не больше. То, что вам пишут 145 миллионов, это лапша на уши. Многие россияне уже выехали и возвращаться обратно не хотят. Ну, число погибших много. Ну, давайте посмотрим на послезавтра, на воскресенье. На воскресенье в Америке 47 182, 412 погибших. Россия 40 993, 1158 погибших. Россия бесспорный лидер. А где то, что Путин говорил, что мы победили коронавирус, уже раз 5 он говорил. И все остальные тоже. А Соловьев постоянно говорил, а мы лучше всего справляемся с этой болезнью. Мы лучше всего справляемся, а в итоге не лучше всего, а хуже всего. Вы знаете, мое блогерство, оно такое, просто для фана. Все, кто живет в Америке, пишут, говорят об Америке, где-то что-то рассказывают, где-то врут, и постоянно врут. А я нет, мне достаточно одного вступления о том, что это великая страна в мире. На самом деле так и есть. Я вам показываю дороги, обочины, газоны, дома людей. И вы видите, что самый нищий американец живет лучше 100 миллионов россиян. Да, в среднем, если по отдельности взять каждого. И сравнить с этим бедным американцем. Вот это я показываю. Это реальность. А ходить там, продукты показывать, ну и так далее, по магазинам, ну это все ерунда. Ну что это такое? Америка довольно-таки благополучная страна, соответственно, здесь все в достатке. Все в достатке, все по-человечески. Нет, если что, на Соловьев Лайв так все время Америку показывают, там полки пустые, там люди умирают, там рефрижераторы для хранения трупов. Покажите Россию. Покажите Россию, переполненные больницы, не хватает кислорода. Дожились до того, что кислород покупают на Западе или в Китае. Кислород покупают. Это что такое? В больницах нет мест. Нет медперсонала. Скорая приезжает на вызов, непонятно через сколько. А в ЗАГСах очередя. Не для того, чтобы жениться, а для того, чтобы получить справку о смерти. Ну, что здесь можно сказать? Изначально Россия неправильно себя повела. Изначально они занижали цифры больных этой заразой, коронавирусом, COVID-19. Изначально они занижали цифры умерших людей от этой заразы. Ну и люди думали, ну, черт, так мало умирает, так мало болеют, нас не касается. Ну и прививки никто не хочет делать. Надо идти всем вакцинироваться. Я вам точно говорю, нету коллективного иммунитета. Эта болезнь не даст коллективный иммунитет. Если даже вакцинируется 90% населения поголовного от мала до велика, 10% будут болеть и умирать. Привитые будут в легкой форме эту болезнь переносить, и слава Богу будет жить, а непривитые будут умирать. Если брать по статистике госпиталя, да, где вот, допустим, работает моя дочка, то там на 155 больных ковидом 152 невакцинированных, только 3 вакцинированных. На 35 человек больных ковидом, которые на кислороде, 1 только вакцинированный. И на 25 тяжело больных ковидом, которые на аппарате ИВЛ, тоже 1 вакцинированный. Вот и все. То есть вакцина свою роль играет. Она спасает людей. И понятно уже одно, что
коллективного иммунитета нет, надо вакцинироваться всем поголовно. Так что идите вакцинируйтесь, что вы ждете? Вы хотите умереть? Вы хотите умереть? Зачем? Рано еще. Для неверующих скажу одно. Все, что делается на земле, делается от Бога. Бог сведущий, Он видит все, что происходит на земле. И коронавирус этот от Бога. Не думайте, что Бог дал вам землю за наши грехи и будет к вам благосклонен. Нет, и коронавирус от Бога. Он допустил же он, чтобы это китайцы сделали с помощью Билла Гейтса и запустили по всему миру. У Билла Гейтса была одна цель — убрать Трампа. Он этого добился, но он не знал, что эта болезнь будет в таких масштабах. Он даже не думал об этом. Ну, что, не хватает, наверное. У миллиардера иногда мозги заканчиваются. Вакцинируйтесь. Только 100% вакцинация населения земного шара победит эту болезнь. Не надейтесь на других. Все думают, вот там за него 80% населения вакцинируется, а он не вакцинируется и будет спасен. Нет, неправда. Не будешь спасен. Потому что нету коллективного иммунитета. Этот вирус по-другому. У него другие правила игры. Он по-другому играет. Так вот, я говорю, если Бог послал эту болезнь, так Бог послал и от этой болезни лекарство. А лекарство от этой болезни вот эта прививка, это вакцина. Так что, кто не верит и думает, что вот там все ерунда, это не чипирование, это настоящая болезнь. Это пандемия, это эпидемия, которая идет от человека к человеку, от человека к человеку. Эпидемия — это когда человек заражает человека. Если есть два больных, два невакцинированных человека, они будут болеть, не сомневайтесь. Они раз легко переболеют, второй раз переболеют, а третий раз у них уже иммунитет будет истощен, и они помрут. И идите вакцинируйтесь. Но вот по вакцинации ситуация такая. Более 7 миллиардов уже доз сделано по всему миру. То есть люди вакцинируются, фактически все страны мира. Но кто-то более успешно, кто-то менее успешно. Это значит, что 32,2 миллиона доз в день колют. В США всего сделали 423 миллиона доз. И где-то в среднем получается 1 миллион 200 тысяч доз в день. Ну, по цветам видите, да? Африка уж почти вся белая, плохо вакцинируется. Китай, Канада, Америка, Бразилия, Израиль темные, темно-зелеными цветами. Эти страны лучше вакцинируются. Но я понимаю Африку, где нету своей вакцины, но в России же есть своя вакцина. Но вакцинируется плохо. Очень плохо. Надо вакцинироваться, потому что те, кто не вакцинируется, не выживут. Они умрут. Естественный отбор по Дарвину. Сильнейший, и вернее, на сегодня я бы сказал, умнейшие выживают. Образованные выживают, а необразованные умрут. Ничего не поделаешь с этим. Ну, по вакцинации, смотрите, Чайна, Китай 76,5, они, безусловно, лидеры по вакцинации. Коммунистическая дисциплина работает. Индия 24%, Европа 67%, Америка 58%, Бразилия 57%. Кто у нас? О, Япония 72%, Турция 58%, Германия 66%, Россия 32,5% всего лишь, имея свою вакцину. А говорили, что победили коронавирус. Ничего не победили. Дело в том, что надо вакцинироваться. Ну, естественно, больше всего в мире используют
Pfizer и Moderna, американские вакцины, Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson. Ну, видели? Мир, в принципе, вакцинируется. А страны с диктатурой во власти не вакцинируются. Диктаторы сначала ввели свою страну в заблуждение, что они легко все преодолеют, все у них будет хорошо. А потом получили оплюху. Вот так, бах, оплюху получили. Потому что народ сказал, ну если вы говорили, что вы победили эту болезнь, вы говорили, что это легко лечится, да все это ерунда, так что пойдем вакцинироваться? Идите, вакцинируйтесь и будете жить. Ради себя, ради своих детей, внуков, правнуков и так далее. Все, бегом вакцинироваться. Это я вам говорю. Никто не спасется. Только вакцинированные. Не вакцинированные не спасутся. Спасутся только вакцинированные. Ну, такая жизнь. Все на это направлено, все так подстроено. А если побочный эффект у вакцин, я думаю, что нет. Я уже полгода как вакцинировался, и все в порядке. Не знаю, рога еще не выросли. Нету. Ни рог, ни горба, ничего другого нету. Вакцина очень благоприятно влияет на организм человека. Благоприятно, потому что ментально вы спокойны. Как вы сделали вакцину, вы уже не боитесь, что вы заболеете. Вы уже спокойны. Ну все, давайте. Пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии или не подписывайтесь, мне похрен. Все, что хотите, то делайте. Все, до следующего.